І у нас в гостях інструктор з бодіфлексу Олена Бас. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити з вами про схуднення, про бодіфлекс, дихаль дихальні вправи, які допомагають не лише зміцнити організм, а виявляється схуднути. Так. Я пропоную переглянути матеріал, а потім поговоримо. Переважна більшість жінок після народження дитини ведуть тривалу боротьбу із зайвими кілограмами за фізіологічними нормами. Під час вагітності жінка набирає близько 11 кілограмів. Як правило, вони тануть досить швидко. Та коли жінка набирає 20 кілограмів і більше, сходнути непросто. Олена Бас відомий тренер із бодіфлексу і щаслива мама восьмимісячного Артура. У цієї тендітної білявки від 16 зайвих кілограмів не залишилося і сліду. Утім, Олена усі цифри пам'ятає досі. До родов я вісіла 67 кілограм. А в время родов я набрала около 16 кілограмів і йшла рожати, Я вже чесно говоря, точно не помню. 84-85. Оскільки Олена професійний тренер, вона досконало володіє різноманітними дихальними практиками, тож повертати форму. Она почала одразу после пологов. Несмотря на то, что не разрешается приблизительно полтора месяца заниматься физическими нагрузками, в частности, качать пресс, я этого тоже не делала. Ну, я почала уже в роддомі на второй день після роду. І дихання за системою BodyFlex дало свої результати. Нині Олена у відмінній формі активно тренує інших і сама тренується разом із синочком. Поєднує корисне з приємним. У чому ж секрет системи BodyFlex? Кому і в яких випадках корисні такі тренування? Та скільки необхідно тренуватися, аби схуднути і мати відмінну форму. Елена, ну просто невероятно. Во-первых, вы фантастически выглядите, Благодарю. и 16 килограмм при помощи дыхательных практик. Объясните, Более как работает того, этот процесс. Я вам хочу сказать, что это уже второй раз в жизни. Первый раз 10 лет назад и форму держала э, вплоть до э, беременности. И сейчас второй раз. Дыхание, Но, дыхание. Дыхание. А добро. за счет чего происходит процесс похудения? А вы понимаете, здесь идет огромное количество добавочного кислорода. В первую очередь именно благодаря этому. Но при этом тоже и физические уп обязательно. упражнения тоже для да, укрепления мышц. А есть какие-то противопоказания, кому можно заниматься и вообще насколько часто? А, постоперационный период нельзя заниматься. Угу. Любые воспалительные процессы в организме и, конечно же, внутричеревное давление. Я знаю, что в Америке бодифлекс запрещен. Слишком интенсивное дыхание с очень длинной задержкой. Мы этого не делаем, мы давным-давно адаптировали, и у нас очень мягкое дыхание само по себе. А, ну, очень интересно, но говорить в таком деле лучше не надо, а действовать. Да, пока. С радостью. Идемте. Анна. Так, Анна, доброе утро. Да. Показывайте несколько главных упражнений, которые поможет привести Основ, Основа – это принцип дыхания. Мы делаем выдох через нос. Напрягаем живот, делаем глубокий вдох и затягиваем живот. Это вакуум живота. Вот таким образом происходит, в первую очередь, а, сам принцип дыхания бодифлекс. Mm -hmm. Делаем глубокий вдох и расслабляемся. Теперь мы покажем самое элементарное упражнение, которое потянет второй подбородочек. Делаем выдох, глубокий вдох, выталкиваем, пах, затягиваем живот. И немножечко вытягиваем. И при этом напрягаем совершенно верно. мышцы шеи. Да. Да? Самое главное, подтягивается. Вдох. Угу. Мышцы рук. Выдох. Глубокий вдох. Выталкиваем, затягиваем. И сейчас максимально напрягаем полностью. Особенно вот эта часть подтягивается. Выдох. Вдох. Хорошо. Теперь боковая растяжка. Вдох. Угу. И... Вытягиваемся, вытягиваемся. Обратите внимание, mm -hmm. полностью вытягивается бачок и, соответственно, на нем складочки. То есть получается, что в этих упражнениях, потому что я смотрела, готовилась к суде, я смотрела, там были интенсивные, очень длительные задри, задержки, в принципе, кислородное голодание. То есть этого в нет. В этом нет никакого смысла. Лучше сделать 5-7 повторений одного и того же упражнения, коротенькие. Самое угу. главное, что происходит? Обратите внимание, длинный вдох, это самое главное, добавочный кислород, который идет в зону напряжения, в зону натяжения. То есть мы делаем вдох и при этом тоже напрягаем определенные мышцы, да? да? Совершенно верно. Мы же работаем больше в статике, именно за угу. счет этого идет напряжение. Как только вы расслабились, добавочный кислород, естественно, основная э, точка угу. – это мозг и все остальное тело, и добавочный пошел в зону напряжения. Сейчас продолжим. Э, тоже интересно вообще, а сколько нужно по времени заниматься? Нужно каждый день? Сколько минут уделять? Самый идеальный вариант – это утро, 15 минут. Не получается утро, в течение дня, так, чтобы 2,5 часа у вас была разница между приемами пищи. То есть не поели, позанимались, угу. потом прием пищи. Я смотрю, каримат, наверное… Да, буквально несколько упражнение можно даже и на каремате угу. показать. Значит, в упоре на локте мы делаем а, напряжение задней ягодичной мышцы, подтягиваем, соответственно, бедро угу. и ягодицу. Угу. Позвоночник ровный. Обязательно. И пятка вытягивается назад, так что, посмотрите, обе бедренные кости смотрели строго угу. в коврик. Вдох, бедро в сторону, на, в упоре на руки, Аня. И в сторону. Вот, пожалуйста, угу. часть которая очень проблематична у многих женщин. Делаем глубокий вдох. И теперь делаем очень приятное и самое расслабляющее упражнение. Это кошка. Отталкиваемся ладошками и вытягиваем лопатки максимально вверх. Обратите внимание, угу. что полностью работает все тело. Опять делаем глубокий вдох. В принципе, самое важное, это упражнение делать последовательно. Угу. Даже если у вас Немного времени, этого может быть достаточно. А, девочки, не могу не присоединиться. Конечно, а, Лен, а второй Лен, день такие прекрасные да, девушки. Вот, кстати говоря, холотропное дыхание, оно довольно распространено сейчас в Украине. Да, да. А, это значит, что насыщение кислородом мозга. Мы дышим мозгом, головой фактически, как это взаимосвязано с бодифлексом? А, исключительно только потому что дыхание, а больше никак. Кому противопоказано дыхание? Потому что вот такое дыхание такие упражнения. Потому что если проблемы со здоровьем, а какие проблемы должны со здоровьем быть, чтобы не заниматься этим? Только основа это сердечные какие-то, ну, если угу. мы говорим о патологиях, да, угу. и, конечно же, это криз в давлении. Те упражнения, которые вы показали, вот если неделю их делать, сколько мы можем сбросить? Девушки могут сбросить? Ну, по 5 сантиметров в талии, если девушка объемная. За объемна, неделю? За неделю. Важно. Важный момент, питание, сколько до... Желательно. желательно до тренировки угу. не есть 2,5 часа, после приблизительно через Ну, как минимум, срок. ты То живот утром... потом не можешь втянуть, когда покушаешь, понимаешь? Поэтому я и спрашиваю, утром лучше не завтракать. Сначала Легче поработали, затянуть. а после занятий, когда нужно 30-40. 30-40 Ну, минут. как бы стандартно, по сути. И 16 килограмм это за какой период? Это... Ну, на сегодняшний день я где-то четыре с половиной месяца. Ну -ну. роду, сами понимаете, ну, уже. Да, естественно. Ну, и плюс ко всему, то все, что осталось за четыре с половиной месяца, полностью вернулось в форму. А, а потом можно же вот мячик вот так вот схватить, и он будет держаться, да? Правда? А ну попробуйте. Два кулачка Несколько секунд. Можно. А ну, это что-то невероятное, посмотрите. Мечта Руслана Сенечкина сбылась. Он это увидел. Все, Мужчинам спасибо тоже большое. Можно повторять, да? О, мужчины, у мужчин, намного лучший результат. Спасибо большое. Дальше, далее, у нас азбука ранку от Марины Леончук и Анатолия Анатольевича. Снеданок Тривай. Я вам дякую. Мы чекаем еще раз в гости. Спасибо дякую. дякую вам.